к России. Отвяжись, я тебя умоляю. Вечер страшен, гул жизни затих. Я беспомощен, я умираю от слепых наплываний твоих. Тот, кто вольно отчизну покинул, волен выть на вершинах о ней, но теперь я спустился в долину, и теперь приближаться не смей. Навсегда я готов затаиться и без имени жить. Я готов, чтоб с тобой и во снах не сходиться, отказаться от всяческих снов, обескровить себя, искалечить, не касаться любимейших книг, променять на любое наречие все, что есть у меня, мой язык. Но зато, о, Россия, сквозь слезы, сквозь траву двух несмежных могил, сквозь дрожащие пятна березы, сквозь все то, чем я с молоду жил, дорогими, слепыми глазами, не смотри на меня, пожалей. Не ищи в этой угольной яме, не нащупывай жизни моей. Ибо годы прошли, и столетия, и за горе, за муку, за стыд. Поздно, поздно. Никто не ответит. И душа никому не простит.